Привіт! Ми знаходимося в офісі компанії Елетек, яка є ексклюзивним дистриб'ютором продукції компанії ХАТОР. І зараз ми візьмемо інтерв'ю в Антона. Представте, з чим ви займаєтесь компанією. Добрий день. Мене звати Антон Насіпенка. Я представитель компанії ХАТОР в Україні та странах ЕСНГ. Ну, собственно, і займаюся розвитком даного бренду на цій території. Розкажіть трішки про девайси, які наразі є на ринку України. Ну, так получилось, что мы планировали вообще начать с клавиатуры мышек основной периферии геймерской, но по стечению обстоятельств мы зашли с кресел в Украину. Это самая простая модель актив. В данный момент присутствует на рынке Sport, Hypersport, Emotion и Icon, собственно, которые она и есть. Также у нас присутствуют в данный момент уже три модели мышки, три модели клавиатуры, одна модель гарнитуры и. Одна модель коврика в четырех размерах, не считая специально Limited Edition для зоны 51 коврика. Линейка клавиатур у нас состоит из трех моделей. Rockfall, Rockfall TKL и Earthquake. У нас в линейке представлены только механические клавиатуры. Ответственно мы подошли даже к упаковке, потому что мы потратили ну, очень много времени на создание чего-то интересного, необычного. И то, что отличалось от всего присутствующего на рынке. Собственно, вот так выглядит наша упаковка. Вот с рукавом. Вот это желтая версия модели Rockfall. А следующая модель, модель в нашей линейке это модель Rockfall TKL. А, внешне она практически ничем не отличается от э, Rockfall, а, за исключением отсутствия цифрового блока. Но это только внешне. В данной модели мы используем оптические свечи. Э, производство. Фирмы Каил. Данный тип свеча э, имеет самое большее преимущество над механикой это в скорости срабатывания. Скорость срабатывания свеча по оптике э, заявлено производителем в районе 0,2 миллисекунд. Стандартное срабатывание свеча механического обычного, это в районе 40-30 миллисекунд. В принципе, то, что самое важное для игроков на турнирах, это скорость срабатывания после нажатия. Очень многие игроки, особенно, э, профессиональные, полупрофессиональные, да, не только, э, которые увлекаются Counter-Strike, они клавиатуру держат, то есть не, не, не по-людски, как, вот, ну, как все люди, а они держат ее вот где-то примерно под таким углом. Есть, вот, собственно, для этого ТКЛ она и удобна, она занимает мало места, но все, все необходимое под рукой сразу же, под удобным для тебя углом. То есть ее можно расположить как, как кому как удобно. Опять же, наличие больших резининных ножек, которые предотвращают скольжение. Опять же, в конструкции данной клавиатуры используется металлическая пластина, двойная печатная плата для придания жесткости конструкции. Опять же, прорезиненные ножки большие для удобства и предотвращения скольжению. Также больших преимуществ фактических свечей. Возможно ее залить жидкостью, высушить и клавиатура продолжит дальше работать. То есть можно спокойно пить Red Bull за клавиатуру и ничего за это не будет? Ну да. То есть лучше, конечно, не усердствовать, но если вдруг где-то перевернется и выльется какая-то жидкость, то можно ее будет сполоснуть под водой и чисто теоретически ничего не будет. Хотя мы уже ни одну, ни две клавиатуры помыли, запротестили, все работает, единственное нужно дать время просохнуть. Данная модель продается только с черными оптическими свечами, но хотелось бы сразу предупредить всех потенциальных покупателей, заинтересованных пользователей. Оптика черная, она отличается от механики черной, То есть оно, в нашей стране черные свечи очень, точнее, не очень популярны. Вот, народ больше предпочитает либо красные, либо синие. Наши черные оптические свечи практически по отдаче и по тактильным ощущениям они соответствуют механике красным. То есть не нужно бояться данных свечей, потому что у них черный цвет. По тактильным ощущениям, по силе нажатия они соответствуют красным свечам. Следующее преимущество оптических свечей ⁇ то, что они съемные. То есть можно безболезненно, беспроблемно снять вышедший из строя свеч, если такое случится. Хотя свечи эти очень живучие и заявленное работа на отказ это 80, минимум 80 миллионов нажатий минимум. То есть нужно постараться еще уробить. Но народ у нас разный бывает. Если кому-то все-таки удастся, то есть можно без проблем этот свеч снять. В комплектации поставляется специальный ключ для снятия свеча и заменить на другой. Любой пользователь может комбинировать и сделать клавиатуру под себя, создав зоны с разными типами свечей по по ощущениям, по тактильным нажатиям, где-то где нужно поставить синие более, с четкой отдачей где-то линейные, ну и собственно так намиксовать клавиатуру под себя. Сделать. А где можно эти свечи придать на замену? Очень много людей заказывают сами свечи откуда, но компания Litech, насколько я знаю, завезла определенное количество синих свечей. Ну и собственно последняя клавиатура в нашем модельном ряду, это модель Earthquake. Она более эргономичная уже, с подставкой. Для турниров, конечно, она, возможно, не подойдет, но для домашнего использования плюс игры более чем достаточно ее. Клавиатура имеет полностью металлическую цельную пластину, которая придает жесткости. Собственно, эта пластина плавно переходит в подставку для рук с резиновой накладкой. Модель Earthquake доступна, опять же, только на оптических свечах производства Каил. Но эта модель уже имеет два типа свечей, Черные и синие. Для нанесения шрифта и знаков на кикапы мы используем лазерную гравировку. То есть, э, гравировка происходит сразу же на заводе при заказе кикапов, поэтому, собственно, это еще одна из причин, по которой мы смогли добиться очень неплохого качества подсветки всех символов на каждой клавише. Все наши клавиатуры имеют подсветку RGB 16,8 миллионов оттенков. Можно выбрать зоны по цветам, можно каждый, каждую клавишу подсветить отдельным цветом. И все это действие настраивается без софта. То есть все можно делать с помощью клавиатуры только и комбинаций, которые, в принципе, указаны все в мануале. Опять же, при выборе модели мы исследовали, занимались опросами среди на нашем рынке среди потребителей и на соседних рынках. И люди уже немножко начинают уставать от всего этого разнообразия и того, что сейчас творится, поэтому мы остановились на более классических дизайнах. Перед тем, как э, выбрать, опять же, модели клавиатур, мы объездили, в том числе и я, не одну десяток фабрик, посетили не один десяток выставок, протестировали огромное количество сэмплов разных, у нас даже есть целое чуть ли не кладбище того, что осталось после всего этого. Э, вся на, все наши клавиатуры, да и мышки тоже проходили не один десяток часов у тестовой группы нашей, которые гоняли их в разных играх. Мы очень э, можно сказать, даже гордимся <laughs> качеством подсветки наших клавиатур не только латиницы, но и кириллицы, потому что это одна из тоже таких больших проблем на рынке, когда латиница светится хорошо, а кириллица за счет расположения уже имеет плохую подсветку, либо частичную. Опять же, было проведено немало часов работы по расположению шрифтов, по подбору, по толщине шрифта чтобы расположить его правильно и чтобы придать максимальное качество подсветки для всех символов. Вот. Ну и, соответственно, конечно же, мы не забыли про украиноговорящую аудиторию в стране. У нас во всех линейках клавиатур присутствуют модели с украинской раскладкой. Единственные на данный момент представители гарнитур в нашем модельном ряду – модели HyperGang. В принципе, почему единственное? Потому что просто нереально тяжело найти хороший звук по достаточно приемлемой цене и с хорошим качеством исполнения всего девайса. Вся наша продукция имеет мануалы, как печатные, так и на сайте. Пытались найти что-то среднее, не слишком геймерское, но и не слишком строгое. Для того, чтобы люди могли в принципе использовать эту модель как и дома за компьютером для работы, для игр, так в принципе и в повседневной жизни ходить не было, чтобы не стыдно людям по улице, условно говоря. Искали мы наушники накладного типа для, для максимально комфортной пассивной изоляции, что в принципе очень необходимо на всякий, на всякого рода турнирах и прочего. Также очень важным моментом было это полностью отстегивающиеся кабеля и микрофоны, поскольку ну, даже мне, человеку, в принципе, не сильно далекому от э, аксессуарики и прочего, иногда смешно наблюдать людей, которые ходят по улице в наушниках, и у которых торчит либо микрофон полностью, либо спрятан куда-то, либо загнут. Ну, мы хотели этого избежать, э, поэтому мы искали гарнитуру с максимально, максимальной степенью трансформации под более городские, более казуальные условия. В модели Hypergen используются динамики диаметром 53 миллиметра с неодимовыми магнитами. В качестве наполнителя для амбушюр мы использовали пену, э, не поролон. Со временем оно не просядет, не умнется. Также к нам обратился один из лидеров э, онлайн-продаж по геймингу, магазин Зона Z51, с просьбой сделать для них какую-то лимитированную продукцию, для того, чтобы они смогли продавать ее. Собственно, остановились они на коврике. Он был спроектирован для того, чтобы можно было сюда разместить клавиатуру. Эта поверхность сейчас использовалась для мышки, есть, так себе можно собрать сет для игры в принципе, ну, не только для игры, ну, для, для всего. Во всех наших ковриках используется натуральная резина для основы. Мы специально отказались от прострочки по краям, потому что многие геймеры не любят за счет того, что мышка цепляется за края прострочки и начинают портиться глади на мышке. По поводу долговечности данного решения, ну, мы несколько раз пробовали эти коврики стирать, но как ковриков находится в офисе на тесте, как у компании дистрибьютора. Так мы уже раздавали некоторым блогерам уже для теста. Ни у кого не возникло никаких претензий по поводу отслоения материала по краям от основы. Вот. Из мышей самое, самое доступное предложение это сейчас модель Mirage в двух цветах максимально яркая, максимально веселая, максимально казуальная, скажем так. Из особенностей могу выделить здесь полностью металлическую основу, которая является и частью и, и, рамы, ну и также очень яркую подсветку, которая может понравиться любителям ярких девайсов, ярких сетов у себя на столе. Эта моделька характерна тем, что она имеет сенсор 3050, на данный момент это такой entry-level сенсор в гейминге, но это уже действительно качественный сенсор, с которым можно даже попробовать себя на каких-то там локальных турнирах. Яркая, цветная, имеет множество подсветок в двух цветах черным белым, причем белый отличается от черного дополнительными разводами, то есть она и будет еще ярче за счет подсветки. Черная она более спокойнее, но в принципе каждый сможет найти для себя. Блин, металлева это прикольно, это как раз для цих, для рейдж геймеров, типа. Меня были. Мышки же Day и Vortex это наш нынешний топ. Это сенсор 3360. В принципе, это один из лучших сенсоров по соотношению цена-качество и он покрывает процентов 95 потребностей и даже профессиональных геймеров. Модель Vortex и модель Day технически являются близнецами, за исключением формы. Модель Day – это универсальная мышка для, как для левшей, так и для правшей, а модель Vortex – эргономическая мышь для правшей. Одно из немногих различий между мышками Day и Vortex – это боковины. В модели Vortex они пластиковые, произведены по технологии Double Injection, то не страшно истирание боковин. В модели же Day используются резиновые накладки. Да, они более липкие, но со временем, к сожалению, истирания не избежать. Основные свечи у нас правый и левый клика – это Амроны на 20 миллионов нажатий. Остальные все кнопки и свечи – это Каилы. Можете трешки расповести, чему самая назва Хатор? Просто хотели что-то найти более звучащее, более интересное, не заезженное. Вот. Как-то как, -то, как -то так. В пресс-релизе компании сказано, что компания имеет украинское корень. Можете трешки рассказать, какая она самая? Да, есть, есть такое дело. Украинские корни есть. Это, вот, собственно, компания Литек и является этими корнями в Украине. Потому что это одна из совладельцев и основателей данного бренда компания. В целом, Хатор это Такий конгломерат э, нескольких компаній, несколько старих партнерів Элитека, которые как бы, в один момент решили, що пора запустити запустить какой-то свой бренд, який відличався філософією, качеством і э, девайсами собственно, от того, що присутствует на ринку. Крім України, продукція ХАТОР з'явилася вже на ринку Молдови. На які ще ринки ви плануєте виходити? Э, ну, в ближайших планах у нас виход на ринки. Всего СНГ. После э, будем стараться выйти на рынки Европы и, возможно, даже Азии. А в Штаты там в Америку вы не планируете пока? Ну, штати ми б, звісно, хотіли, але то очень дорогое удовольствие, даже в плані сертификации і всього прочего, тому що очень жорсткі норми сертифікації продукції в США і в Канаді. Но в будущем, звісно, хотелось бы. уже скоро буде, як півроку ви працюєте на ринку України. Можете розповісти про якісь успіхи, про те, що вам запам'яталося за ці півроку. Работа это очень интересная, занимательная, потому что постоянно в разъездах постоянно новые контакты с новыми лицами, с новыми людьми с разных регионов мира. Это очень интересная работа. Мы как бы очень довольны стартом продаж кресел. Мы довольны стартом продаж периферии, особенно наушники, наушники. Это, мы не ожидали, если честно, такого успеха, потому что. Уже очень много положительных отзывов, как на площадках, где люди покупают непосредственно, оставляют, так и нам приходят на саппорт. И людям это интересно, и нам очень важно это. Также люди помогают нам своими советами, своими предложениями. То есть мы видим, что людям это интересно, и как бы нам это Нас це подваджує, що йти далі і розвиватися далі. Ви позиціонуєте свій бренд Хатор як девайси для молодих кіберспортсменів-аматорів, в яких немає грошей на дорогі девайси. Чи побачимо ми колись емблему Хатору на футболках професійних команд? Я очень сподіваюся, що так. В принципі, наскільки я знаю, уже запущен проєкт з підтримкою деяких кіберкоманд. Поэтому, я думаю, в скором времени они уже появятся на каких-то локальных турнирах, может быть, даже на в чемпионате Украины каком-то. То есть конкретно пока сказать не могу, но такие проекты точно есть, и я знаю, что они ведутся. Они развиваются, и думаю, что скоро мы это увидим. У нас очень большие э, планы на следующий год. Поскольку мы планируем на протяжении следующего года запустить свое собственное ПО э, также мы на, в следующем году планируем расширить модельный ряд как по мышкам, так и по креслам. Надіюсь, по наушникам, Тому плани у нас дуже великі і наполеонські на 19-й год. Що ж, друзі, ми побували в офісі компанії EleTech, яка займається ексклюзивною дистриб'юцією бренду Hator. Шукайте цей бренд на полицях магазину Фундук є, якщо вам саме зараз потрібні якісні українські ігрові девайси. Дякую, Антон, за змістовне інтерв'ю. Побачимось, друзі. Не забудьте ставити лайк та підписуватись на наш канал. До зустрічі!